Наверное, здравый смысл, элементарная человеческая логика требует того, чтобы единство веры, единство народа выражалось зримо, выражалось присутствием этого собрания верующих в городе, в нации и э, кафедральный собор, на мой взгляд, и является этим материальным, зримым, ощутимым э, выражением. Православная церковь – это церковь, привлекающая к себе. И э, там, где есть место, святое место, освященное место, в котором происходит богослужение, в котором происходит литургия, совместное действие. Вот в это действие вовлекаются люди э, всего города, всей страны. Вот. И поэтому, мне кажется, этот э, э, собор необходим для того, чтобы было это место, куда прийти человеку, э, где приобщиться этому э, служению, где э, оно представлено ну, на национальном уровне, вот, э, на кафедральном уровне, то есть кафедрой, э, епископской кафедрой, э, архиерейской кафедрой.